Ми повертаємося в ефір. І у нас зараз в гостях також ще дружні представники Китайської Народної Республіки. Зараз наш перекладач Ліна представить, хто саме у нас в гостях. Здравствуйте, я хочу вам познакомиться з нашим професором. Його зау... зовут професор Тєн. Они... Ее зовут профессор Ван. Они приехали недавно, то есть за 20 дней тому назад, только в Украину. Они первый раз сюда приехали. И э, их э, на командировку послали в Министерство Охранения Бигая. Э, они первый раз сюда приехали, и они приехали и на работу, э, развития. Э, обмене обучения, обмене практика, клинические отношения. Поэтому их приезд очень важен для нашего сотрудничества. Прекрасно. А теперь пусть каждый из наших гостей больше расскажет, в какой именно сфере, в каком направлении медицины он работает. 就是你们在学校里的工作情况，然后你们的工作职责，然后让你们分别向我们介绍一下。嗯，我从事的是针灸、呃，中医的精华里头一部分针灸的教学、临床以及科研工作。嗯嗯嗯 在 клинике своей работы. А если я окутчанил, то уже по своему университете окутчанидор. 我呢进行的是呃中医诊断学的教学和中医内科学的临床工作。А я работаю на специю диагностику, то есть китайская медицина очень важно оценивается. диагностику китайской медицине. И я тоже обучаю э, э, студентов по своей э, э, специализации. Э, и еще я э, работаю терапевтом в своем университете. Mm -hmm. Прекрасно. А вот так, ну, так, такое направление, как акупунктура, это же больно, наверное. 就是你是工作是以针灸形式，是不是针很疼啊？工作的时候是不是很疼啊？嗯，不会很疼，因为这个要技术，在操作的过程，呃，提前要训练，手法熟练以后就不太疼了。嗯

Да, уже по что Ну, еще один вопрос по купонатуре, расскажите, при каких именно заболеваниях ее применяют? Ну и какие эффекты из вашего личного опыта и вообще из практики китайской? Пусть и сидку теперь. Все посидку теперь. Иди фука теперь тогда. Окупнитро имеет лечение очень широко. То есть включается заболевания в лицах, дыхательные системы, весевалительные системы и женские мужской заболевания. То есть все касается внутренних ортоком. И все, возможно, дают хорошее лечение через акупунктуру. Mm -hmm. И какие именно, вот, расскажите из личной практики, какие вот самые такие тяжелые случаи удавалось с помощью этого метода все-таки вывести к хорошему состоянию. Mm -hmm. 嗯，疑难、呃、病症方面，可能针灸对神经系统的疾病，嗯，取得的效果还是比较显著的。То је, у памоћ робота, овог робота, а, имено, а купију на то је, а за борење нервне системе, озбиљно, озбиљно јасно активна, лективна ефект.

就是，没有专门的设备，只是用双手，就是用眼睛来诊断。不是，不用任何仪器就可以用你的手、用你的眼睛来检查人的病情，是吗？对。它的诊断结果呢，是中医传统理论里面呢对人的疾病的认识。而且呢，舌诊和脉诊呢，它最有价值的呢是可以非常早期的做出人的健康问题方面的诊断。 То есть через э, диагностику языку и вырису это дает возможность э, самое рано э, уже можно узнать обнаружение заболевания без никаких э, оборудования. Ну, вот таких вот несколько, буквально парочку каких-то таких очень сложных заболеваний, которые в вашей практике вы могли ну, с помощью такого метода выявить. 嗯，就是让你介绍在你工作过程中碰到什么样的病人或者病情，你在诊断的时候非常有好的那种效果。嗯，我就拿这一次来乌克兰的一些体会来说一下吧。啊对，一些亚克 а 拉斯 о ч у рассказать в 的 м 些 за д в а д ц 嗯，我们中医的这个诊断方法其实非常多。 但是因为时间有限，这一次呢我们主要讲述了一下舌诊和脉诊。呃，потому что в тексте очень много интересных способов лечения и способов диагностики. А я за короткое время я только говорила об теме на диагностике язык у и диагностику бурс.

通过呢，告诉他们怎么样去改变自己的生活习惯，很多人已经在他们的面部的气色上、健康状况上已经有所改善。 возможно, как восстановить свое здоровье, они уже начинают хранить себя здоровье. А за короткое время у них уже появляется блестность на лицо, то есть на них уже смотришь уже даже за короткие 20 дней уже идет эффект влечения. Потому что диагностику это очень важно, ä, если мы получим правильную ä, диагностику, тогда мы можем дать правильное лечение. Ну вот не будем настолько, настолько глубоко входить в все детали, потому что надо оставить какую-то интригу для тех, кто еще успеет посетить именно лекции и семинары ваши. И на самом конец вот такой вопрос ну, каждому из вас, Украина, вот, впечатление от Украины. Вот, вы впервые или уже были до этого? Вот, ну, какие впечатления от нашей страны у вас? 第一次是还是第一次来乌克兰，还是呃还是已经来过的乌克兰？还有就是你们最这次来对乌克兰的印象是什么样的印象？让你们也讲一讲。嗯，我们俩呢都是第一次来到乌克兰。啊，你嗯没嗯些别的别的事情的可以可以。嗯、应该说这个感受呢是非常深。啊、嗯，那但是可以再继的说乌金库尔伯格的奇特的音乐大师。环境非常优美漂亮。 呃，斯呃、啊，斯里达克山是乌金格西亚，а, ая, 人民非常友好和热情。伊、啊，那弱子就就就说不哩尼玛哟，呃，不哩要么呀？嗯，我们的这个，我觉得，从医的，我乌克兰的医生们对自己的职业呢，非常的热爱，mm hmm. 深深的感染了我们。这些 <laughs>、啊啊啊、也呃，别说那西方一个呃，苏苏俄人这里，他们都是懂大夫啦。 тоже äh, занимают свои ну, медицинские а, ну, роли. Да? А, они очень туда любимые, они очень любят свою работу а, в своей ну, должности. И их ну, дух, который работает, тоже очень дал нам большое глубокое впечатление.

Между нами очень хороший э, контакт, именно э, сфера обучения нашему китайскому университету радиоисцелленой медицины. Спасибо вам большое, что пришли к нам в студию. С нами были специалисты китайской народной медицины, и мы возвратимся буквально через небольшую паузу. паузах. Спасибо.